Сегодня с вами ЛД Лёша Диза. Это мой первый видеоканал. Как я очень много видео снимала, они все у меня э, удалялись. И сегодня я буду опять снимать, то есть для вас первый раз, про программу, на которой можно делать любые программки. И она называется Дэни 7 запомните. Да, ну, там снизу в описании будет моя группа в ВКонтакте и все другое. Как она называется, я напишу. Можете скачать. Да, 7. Так, так. Тут можно создавать. Давайте я вам кратко напишу. Тут все программировать. Это все можете найти в интернете. Я потом сделаю страничку в интернете LDDN7. Ну, там, где есть пробелочка. Понятно? LD, пробел, DN7. Так, кратко расскажу вам. Му -му -му. Кнопочка. Му -му -му. Кнопочка, кнопочка. Кнопочки делайте. Какого хотите размера? Хочете назвать? Сейчас подождите. ЛД. Все. Хочу. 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 Л. Подождите, подождите. Да. Элзе. Вот Хотите так, можете, можете создать менюшку, можете текст написанный, мемо, вот, инструкция, как пользоваться, все. Так, создаем, вот, менюшечка. Открываем менюшечку. Даже, так. Caption. Run. L. -D. Так. Первая готова. Там называется. Я называю как хочу. Хорошо. А тут нажимаем... Ну, называйте там... Вот. Хотите. Далее. Что там, когда будет открываться менюшки будет? Вот, например, информация о себе напишу. Так. Э, э. Кто? А кто? А кто такой? Вот, закрываем, открываем. Кто такой? Вот, это ну там дальше програ... программка. Для чего? Что дальше должно быть делать? Это все я буду писать там. Вы ну, и там пожелание. Вот. Эта кнопочка. И не будет видно, когда вы будете. Вы будете. Вот программа. Ее просто не будет видно. Где-то так в уголку. Вот, хочете даже вот сюда. Ее просто не будет видно, когда вы откроете свои программы. Можете везде расставлять. Менюшка вот. Целая программка. Вот. Хорошо, хорошо. Если хотите, чтобы выскакивал текст, вот выскакивает текстик. Делайте там программку. Так, галочка. Вот. Да, вот. Хочете крестик? Вот крестик и отмечает, например, задание. Како, если хочется. В задачка какая-то. Ну, там, Петрик забрал 30 гривен, э, Мар Марийка забрала на 10 больше. Э, сколько Марийка забрала, например, Марийка забрала 40, Марийка забрала 45, там, вот такое. Так, да. переходим к следующему фазу. Тут этих много, вот как видите, тут очень их очень много. Тоже вот есть для текстика. Вот есть менюшечка. Вот менюшечка. Так, ну чтобы можно было листать, если там много напишите. Понятно? Так. И все-таки сохранить. Куда мы это дело сохраняем? рабочий стол. Просто на рабочий стол сохраняем. Сохранить. Выходим на рабочий стол. Вот. Сохранить. Открыть нашу программку. Ох ты что, сколько тут их создавалось. А, это через интернет открывается. Ой, это что-то у меня тут включается, извините. Просто вот хорошо. Выберем программу. Так. Сейчас выберем программу, из которой мы ее создавали. Да. Дэнни 7. Дэта, окей. Это окей. Дэнни 7. Включаем нашу программу. Файл. Open. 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 Вот открываем. Вот это. И, тихо, не сохранилось. Так. Мне это все, как вы знаете, не нужно. Это удаляем. Я хочу вам показать свою программу, которую я создавал по другим версиям. Так. Мои работы. All. One. Так. Вот такая программка. Немного больше. Вы. Вот. Можете музыку включать. Свою музыку. Вот. Например. Например. У меня будет громкая музыка и я сразу же выключу. Так, диск F. малочка может такой шрифт такой вот рисовалку можете конечно же цвет изменить. вот определить цвет всякие вот. любые штуки вот хотите так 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 вот вот, вот. биризовый вот теперь у нас бирюзовый цветом будет рисовать так все зарисовываю шрифт. Увеличиваем. Так, здесь все. произвольные линии. Они будут с такого цвета, который вы не хотите. Ох, какой шрифт. Видите? Это некрасиво. А если видите в одном, вот такая красотень получается. Произвольные линии. Поняли? Вот. Вот. Можете писать. Да, да, да. Я еще не доработал программы. можно посылать, можно все делать, даже через интернет выключить, можете свои социальные сети свои сделать, сохранить, как? Сохранить. Я просто кнопочки сделал, файл, файл. Вот, все. Ну вот, вот. И наша встреча кончается, ставьте лайки, обязательно ставьте лайки, чем больше лайков, а чем больше видео, можете в комментариях перестать, начнем делать следующие игры э, видео, можете вот игрухи, э, любые игрухи у меня есть. Можете говорить, какую игруху кроме новенькой игрушки. Там помню, говорит, ага, очень круто. Ну. Ну пишите, я буду смотреть на игрушки, выбирать. Все, до встречи.